Кстати, этот же Seat, Alhambra и так далее. 1.9 TDI. Ремень. Был свист в этом районе. Грешили на генератор, грешили на ГУР. Как оказалось, я нашел причину. Он поменял там в сервисе, не помню где, но неважно. Короче, они установили, здесь на эту машину идут два ремня. Один короче, другой длиннее. Я установил, которое нужно, и все. Свист пропал. Натяжитель, как видите, вот здесь видно. Она даже съела место. То есть она, когда ремень старый стоял, вот он прям был до конца, до упорчика этого. И, конечно же, не натягивал как положено и свистел, проскальзывал. Вот от этого и свист сумасшедший. Так что имейте в виду, ребята.